вами УАЗ-мания. Здравствуйте. Любому, кто ездит на УАЗе, известно, что наши машины очень любят разными своими частями железного тела давать о себе знать. То есть издавать звуки, в простонародье известные скрипы. Эта участь не обошла и мой УАЗик. Он тоже решил поговорить и начал скрипеть педалью сцепления и водительским сиденьем. Чтобы избавить свой УАЗик от этой напасти, я решил прибегнуть к помощи Approvit, который рекомендует небезызвестный блогер-академик. Я написал в Approvit, заказал оттуда известную зеленку. Вот она ко мне пришла, и теперь совместим приятное с полезным. Протестируем зеленку, которую рекомендует академик, и избавим мой УАЗик от надоедающих скрипов. Ну, теперь по традиции распакуем и посмотрим, чем же нас побалует Approvit. Вот в такой коробочке приходит посылочка. Но я заказывал набор автомобилиста, набор смазки от Approvit. Ну, на фотке это выглядело намного побольше. Тут совсем они как бы маленькие флакончики. Но тем не менее для теста нам достаточно. Итак, что мы имеем? Силикон универсальный. Approvit предназначен для нанесения на резиновые пластиковые поверхности. Как раз вот этой штукой мы будем обрабатывать резинки, которые часто трескаются на водительской двери. Далее силикон для резиновых уплотнителей. Это для обработки самих уплотнителей зимой, чтобы они не примерзали. Знаменитая зеленка, универсальная смазка. Вот, собственно говоря, мы ей будем смазывать наши скрипящие части УАЗовского тела. И очиститель для рук. Как я уже и говорил, у меня начало скрипеть сиденье. Об этом я говорил в предыдущих роликах. Но, к удивлению и к моему счастью, оно само вылечилось, и теперь оно не скрипит. Скрипела у меня спинка. Сейчас этого скрипа нет, но тем не менее, чтобы в будущем его избежать, мы все-таки смажем нашу спинку для того, чтобы эти скрипы не появлялись в будущем. Для того, чтобы смазать спинку, мы снимаем чехол. Снимается он просто, вот здесь вот стоит небольшая защелка, она выглядит как пластик, то есть вот пластиковая штука такая прошитая, и вот здесь вот пазы. То есть мы просто выводим из зацепления эти пазы. Чтобы снять обшивку вот с этой стороны сиденья, нужно тянуть не на себя, а в сторону. То есть мы берем вот здесь вот обшивочку и тянем в сторону стойки. И потихонечку все это дело вытаскиваем. То есть, если вы будете тянуть на себя, у вас ничего не получится, и вы наоборот замнете вот эти вот крепления. Поэтому тянуть нужно чуть в сторону. То есть мы вытянули с одной стороны, переходим на другую сторону и делаем все точно так же. Здесь мы вытягиваем тоже в противоположную сторону и поднимаем наверх. Вот мы спинку с вами освободили, и все это дело задираем. И как вы видите, вот здесь вот соединения, они обычно металлические, вот эти вот все пружинки, вот эти все стыки, они без какой-либо смазки, и, как правило, скрипы возникают вот из-за этого. Поэтому, чтобы вот эти скрипы нам избежать, мы вот эти все места, а также соединения вот здесь вот пружинок с самим сиденьем смазываем смазкой. И этого будет достаточно для того, чтобы наши скрипы прошли. Тут, в принципе, больше скрипеть нечему. Ну и заодно можно посмотреть, как выглядит поясничный подпор. Вот таким вот образом он выглядит. Регулировка происходит вот таким вот образом. То есть мы крутим, и вот эта вот штука поднимается либо опускается за счет тросика. То есть он натягивается, как вы видите, и происходит поднятие либо опускание поясничного подпора. Вот его вся конструкция. То есть он выгибается, здесь трос натягивается, и происходит выгиб пластины. За счет этого у нас поясничный подпор выгибается в ту сторону. Берем зеленку и начинаем смазывать.
Почему она называется зеленка? Потому что смазка зеленая. Все очень просто. Берем просто вот в эти места, где у нас есть контакт непосредственный железо с железом, просто надавливаем из тюбика зеленки. Впоследствии это дело у нас самостоятельно размазывается, можно чуть-чуть пальцем придавить все это дело и размазать. Сейчас мы сначала нанесем смазку, а потом все это дело равномерно распределим. Теперь не стесняемся и прямо пальцем берем и все это дело промазываем наши стыки со всех сторон и всю смазку. Пачкать ничего не боимся, тут в принципе все нормально будет. Промазываем со всех сторон, чтобы у нас все это дело больше никогда не скрипело и чтобы нам к этому больше не возвращаться. Как я повторюсь, у меня каким-то чудным образом все это дело самостоятельно скрипеть перестало. Но я не хочу лишний раз сюда лазать, каждый раз все это дело мазать, поэтому сейчас мы сразу же все это дело устраним и больше к этому возвращаться не будем. Все, спинку мы смазали. В принципе, вот этой смазки будет достаточно для того, чтобы устранить скрипы самой спинки сидения. Если у вас скрипит само сиденье, то это можно сделать точно так же, смазав нижнюю часть сидения. Вот в этих вот местах, где идет контакт непосредственно с корпусом. Здесь точно так же наносим смазку и все это дело смазываем. У меня не скрипит, поэтому сейчас смазать я ничего не буду. Так, мы закончили смазку нашего сидения. А теперь все это дело закрываем и переходим к сцеплению. Оно у меня тоже скрипит. Ну что, переходим к нашему сцеплению. Как правило, скрипит вот эта вот пружина в этих местах. Здесь непосредственно контакт с железом и никакой смазки, соответственно, нет. Ну, как вы слышите, вот он скрип. Ну, мы берем смазку и смазываем вот эти вот места соединения пружины с корпусом. Берем нашу зеленку, также сначала наносим вот в эти места соединения, с той и с другой стороны. Тоже не жалеем, смазки у нас много. Ну и, разумеется, все это дело промазываем пальцем. Самый надежный инструмент в работе при смазывании. Смазка у нас водостойкая, в этом ее плюс. Как вы слышите, сейчас уже скрипа меньше. Но нужно еще немножко подмазать, и он, в принципе, совсем уйдет. Вот, появился достаточно смазки. Также вот здесь есть подвижное соединение. Здесь тоже наносим нашу смазку, чтобы туда тоже попало вот на шток, где он соприкасается с металлом. Ну а сами витки нашей пружины есть смысл тоже смазать, потому что они между собой тоже соприкасаются. И здесь тоже может быть трение, которое нам дает неприятные звуки. Проверяем снова. Как вы слышите, звук практически ушел. Так, все. Практически готово. Наносим еще немножко смазки. Она может немного у вас скрипеть после того, как вы смажете, но в процессе езды смазка попадет туда, куда нужно, и звук, в принципе, совсем уйдет. Дальше берем силикон спрей универсальный и обрабатываем наши резинки, потому что они со временем высыхают и трескаются. И частая проблема как раз вот эта резинка с водительской стороны чаще всего приходит под замену. Просто пробрызгиваем. Идем дальше. Как видите, вот здесь вот есть специальный носик. Удобно забрызгивать в различные места. Ну что ж, зеленка одержала победу над скрипами УАЗа, и это очень радует. Надеюсь, что эта победа будет долгой и скрипы больше у нас не появятся. Спасибо Апровид за приятную посылочку. Спасибо академику, то что придумал эту замечательную вещь.
Вам спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Если вам видео было полезно, ставьте лайк. И всем пока.